Прессы, в прессы, в привычиненных дворях. А двери, претензии так? к Я отец, Я отец погибшего солдата. Это по 38-й школе говорили, там доска моего сына висела, разбили. А теперь расскажите, откуда это началось? Первое. Похоронили первых еще 2015 -го года. На могилу высыпали мусор. Я лично вызвал милицию, отдал заявление. Ничем не закончилось. Даже не знаю, что там было. Следующее. Когда сломали флаги. Я лично вызывал полицию. Как это выглядело? Это когда... Все, вот обратите внимание. Меня долго допрашивали, что там произошло. Потом долго допрашивали, где же это находится аллея героев. Долго-долго ехали. Потом долго-долго совещались, вызывать или не вызывать следственную оперативную группу звонили разным начальствам. А когда приехала следственная оперативная группа, группа, первый вопрос мы задали. А сколько этот флаг стоит? Вы поняли? И когда ему вбил в мозг, то под этим флагом две сотни добровольцев легли и три сотни покалеченных, тогда там опять после длительных звонков, но мы по, это самое, порушим криминальное проводы. Допросите да Дайте мне профессиональные права, чтобы я мог контролировать франко действующие законодательство. Вы думаете, что что-то сделали? Ни хрена! Вот этот сепаратизм растет, растет, растет и набирает оборот. А теперь я беру, открываю газету. Полтавский вишник называется. Это ваша газета. Открываю газету первая. После того, как кошки разбили. Вы что думаете, какая-нибудь заметка об этом где? весь интернет забит. Нету! Конечно, не будет. А зачем? Нету там никакой заметки. Нет, там, там, вот та страничка, в которой криминальная хроника, она забита какой-то информацией. А, ветеран, ветерана председателя. Нет, следующий вопрос. Тут из кожи лезут. СБУ номер есть прямой линии которые там горячие линии, поведомляйте про случаи сепаратизма. Милиции есть такие. Но кто туда в интернет ходит и кто на тот сайт заходит? Кто номер знает это? Никто не знает. Полтавский вестник много читает. И вы там хоть одна заметка уведомляйте, говорите, сообщайте. Есть? Нету. Потому что вам нахрен не нужно это все. Вот это вот претензия.